попытаюсь пристроить камеру. Так, сейчас грохнется. Чесночок. Вот как он на дорожку попал. Еще один вон. Мы его съедим. Вот этот чесночок. Попал на дорожку. Так, больше вроде нет. О, пока не упала моя камера, цепляла ее вот сюда. А я пришла показать, как цветет лунария. Так, поверну. Полутенье здесь, и она все равно вымахала какая. А чеснок-то у меня вот здесь вот полно его. А с дорожки я его взяла, конечно. Ну, прыгни разочек. Лягушатки. Лягушатки откладывают икру в наших каналах и потом расползаются, разбегаются. Ой, там канавик какой, одуванчик роскошный растет. Желтый лилейник набрал бутоны. А чуток я сюда маленький кусочек сажала. Разросся. А здесь тоже чеснок. Вот еще я наложила когда-то. Положила. В этих своречниках сидят не то синицы, не то какие-то птички. Близко подхожу, они начинают или пищать, или выскакивать оттуда. Но вообще они ко мне уже привыкли. Петрушка плохо прошлогодняя отрастает здесь совсем. Вот один краешек, только ничего. Но я сегодня ее немножко порву. Яичницу сделаю с салатом и с петрушкой. Так, ножик. А вот так цветут незабудки. Это у нас не сеяно. Муж говорит, выдирай, пока семена не дали. А я оставляю. Мне очень нравится. Но вот на этой стороне, только вот здесь, туда я их не пускаю особенно. Хотя по дорожке идут. А вот эта плантация, она у нас тут под деревьями и под кустами. Она все равно тут заросла всяким разнотравьем. И мне нравятся вот эти. Они отцветут, потом, конечно, я их удалю. Вон их сколько много. Красивые. Тут еще наряду с незабудками еще вот такая сорнячная травка растет. Пчелки летают.
Но мало тут у нас чего посажено, потому что здесь дерн, здесь слива, там вишня. И везде-везде тут проскакивает колючая ежевика. Но все равно тут есть вот тюльпаны, которые перестали цвести, надо будет их выкопать. Вербейник лезет, он здесь цветет у меня. Колокольчики везде. Здесь, здесь гвоздика, здесь тоже колокольчик. Это лилейник желтый с этой стороны. Там еще колокольчики. А с этой стороны мало у меня этой незабудки. Вот только по краю. Туда особенно я ее не пропускаю. Вот видите, как сама с прошлого года разрослась. Вон еще одна. Это Анютка. Анютины глазки. А вот эти вот сорняки, ну, красиво ведь цветут. Очень красиво цветут. Особенно я с ними и не борюсь. Вон сколько их. Ведь красиво же. Потом выдерну. Вот отцветает уже примула. Это дороникум. А здесь посев. И не сеяла, а сама посеялась. Гвоздика турецкая. Турецкая гвоздика. Пусть растет. Она в этом году не будет цвести. На следующий год. Этот колоколец никто не сажал, он сам. А вот такую незабудку я не люблю. Она, во-первых, блеклая, мелкая. Как не перестает. Пойду попробую эту незабудку курам бросить. Куры, вы хотите незабудку? Трава-то уже засушили всю траву. Да. Да. А это мне. Чеснок и петрушка. Вам незабудка. Так, еще разочек. Малипусик посмотрю. Ну, вы только спали. Вы только спали. Проснулись? Ну, немножко еще полчасика я вас заберу. Потому что я воду не ставлю. И еды не ставлю. Надо. Ну, немножко их выпускать. Чтобы знакомились с миром. Ай мои! Ай мои!